Пылесос от Бавай А2 в белом цвете. Ручечка на переноске идет в черном цвете. Кнопка включения, это зарядное устройство. И лампочка, которая горит, когда работает пылесос. Так вот он выглядит спереди. Вверх. Вот здесь находится контейнер для мусора. С другой стороны идет пылесос. Идут липучки, колесики, батарея, закрытые щеточки, колесико крутящееся. И в комплекте идет сама зарядка от USB. Вот такая вот зарядочка идет. Тонкий штекер, тряпочка и отверточка идет в комплекте с пылесосиком. Зарядка идет у него 3 часа. Зарядка 3 часа идет. Работает он 90 минут. При столкновении он разворачивается. Низкий уровень шума. Такой вот пылесосик.